Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми знову повертаємося до подорожей по Росії. І наразі в нас буде на огляд Хабаровськ. Подивимося, що там відбувається, і це доволі велике місто, яке, до речі, колись було китайським. Таке відношення хуже, чим скотіні До центру 5 хвилин, та Хабаровськ. здійсню. Ну почалося вже почалась типова гавна матрасія. Що тут сказати, на бараках висів плакат. Трамп, помоги Сталина на вас. Ну, Трамп знову повернувся. Знову повинен допомогти. Мы нашли подземелье. Много каких-то надписей против о, Путина. Это история. Ого, ну це против царя батюшки, так не можна, не можна. Какая-то просто деградация. Повсюду. Ну, ось Мурал є з Немо, До речі, з американским мультиком тому так уж Я приехал в Хабаровск, один из лучших городов России. Недаром он изображен на пятитысячной купюре. Сог... Найкраще. Согласитесь, абы какой город не изобразят на клочке бумаги, на которой можно целый месяц оплачивать коммуналку в Муринской однушке. В принципе, мне здесь понравилось. Но и у Хабаровска не все гладко. Город с каждым годом становится все хуже три большие проблемы Хабаровска – это неуместное строительство, старые развалившиеся дома. О, видите, бачите, до перемога. 75 лет победы. Вот именно на таких домівках так и висит. Але у людей немає вікон, и они одно вікно перегородили. Яким то я не знаю, шкафом, наверное, радянским. Але за победу, за победу. Ось так скрепу, вот это прям супер скрепный кадр. И то, что по городу очень сложно ходить пешком. Пойдем, Кир, попытаемся не сломать тут ноги. Символ этой... Русские люди, может... Ходы и да завгодно. Центр Хабаровска, конечно, очень красив, но тысячи горожан до сих пор живут в гнилых бараках без водопровода и канализации. Ну а насчет, насчет там. Люди просят о помощи много лет, но никто не реагирует. Знову ж таки, це не дуже актуально видео, але, типа, 5 років тому я думаю, что канализация была уже, типа, довольно поширена. Расселять эти бараки никто не будет, так как они зажаты между железной дорогой и шоссе, а значит, тут нельзя заработать. А зачем решать проблему, если на ней нельзя заработать? Эх, це все ваш капитализм. Был бы коммунизм, такого вот не было. Добро пожаловать в один із худших районів Хабаровська. Ну знову ці бараки я не знаю, чому в Росії їх так багато. Ось реально. Люди в них досі живуть. І знову ж таки, клімат там, я так розумію, не дуже м'який, судячи по вигляду, то там зими нормальні, напевно, є. А некоторі окна вибиті. И закрыты фанерой, каким-то полиэтиленом, то есть у людей нету даже, видимо, денег и возможностей вставить стекла обратно. Ну здесь можно... Может там никто не живет и то соседи не знаю. Посмотреть, как вот выглядит тротуар. Какой-то провал, грязь, там покрышка лежит в каком-то каком провале. Люки відкриті, тобто взагалі, коротше повніше п'яться. Але тут мурали, я бачу, що вони такі соціально гострі, типу. Воно у людей туалет на вулиці. А воно люди воду носять. Да, це... Ну, принаймні, можна сказати, що тут чистіше, ніж у читті, хоча б, І начебто люди навіть не сруть собі під вікна. Хоча б так, це вже прогрес. Це вже прогрес. Вучається, ніщо без без води. Хоча може тут зима і не дуже бачно цього. І з пічним опаленням. Тож всі ці mm -hmm. бараки. Ну, початок 20-го століття приблизно ось такий рівень. Хоча ні, все ж таки електрика є, але ось з комунікаціями все погано, я як розумію іншими. Так доволі много, то есть цілий ціла огромна вулиця. Ну, интересно, кстати, что у людей прямо відкриті двері. Почему-то я не знаю. То есть, видимо, там так неплохо топится. Это падик ты поелишь? Я не понимаю, еще это даже такая, как сарай, но это дим же. И как-то странно, вот некоторые квартиры, а они выселены, у них вот разбиты окна, а наверху люди вот живут. Интересно. То есть вообще непонятно, где здесь живут. Так, это вот такой подъезд. Уток где нет? А, ну, вот, должник. Замечательно. Ну, должник должник уже съехал. То есть вот некоторые квартиры, они выселены, а где-то еще живут люди. Вы живете здесь? Ну, я думаю, еще люди сами не текало, напевно, звезды. Да. И как вам здесь живется? Нормально. Нормально все? Да. Все добро, все добро. Ремонт дороги. Бачите, людям нормально. То -то нормально живется. какими то Старыми кусками асфальта закладывают ямы. То есть сейчас мы еще, кстати, приехали в хорошее время. Потому що кілька місяців тому, коли не було так холодно, представляє, якоїсь було говнище. Ну да, тут немає нормальних доріг і не зрозуміло, чи є сміття, чи немає. В принципі, зима цим районом у якомусь плані допомагає, напевно. Хоча жити в цих бараках, дерев'яних, напевно, там дуже холодно. Собственно, друзья, выглядит в 2020 году туалет в одном из жилых районов недалеко от центра. Ну, Непогано. Головне, головне, як Путін говорив, щоб не було ось цих ваших гендерно-нейтральних туалетів, бачите? Ось хоч туалети на вулиці, хоч він холодний, хоч там просто дирка у полу, але різні для чоловіків та для жінок. Ось це скрепи, а не ваші там, комунікації, каналізації і все таке інше. Раздельный туалет. 5 минут, это Хабаровск. Э, целая улица с гнилыми бараками, где люди живут без коммуникации, зажатые между железной дорогой и вот эту вот магистралью, где постоянно есть какие-то грузовики. Вот, все развалилось. А не, в принципе, он сметя просто просто он и так выделяется на фоне того, что оно подмерзло. Ну и, напевно, не воняет, до речи. Давно, какое-то время здесь... Ну, це взагалі якісь мем. Я да ведь не знаю наскільки это серьезно, але напевно люди вважають, что Трамп их повинен расселит. на бараках. Висел плакат. Трамп, помоги. Сейчас, видимо, его сняли, чтобы он не портил, а, вид не понятно вообще, когда Трамп надо помнить цим людям. И как и кто это решит? Проблемы с бараками здесь такие же, как в Архангельске. Люди там десятки лет живут без удобств, дома гниют и разваливаются, но расселяют их невероятно медленно. Только масштабы в Хабаровске по сравнению с Архангельском немного другие. На многокилометровом проспекте 60-летия октября всего 67 таких домов. Мэр Кравчук сказал, что для расселения бараков нужен частный инвестор. Но найти его очень сложно, потому что в этой зоне запрещено практически любое строительство. Поэтому ни один застройщик за свой счет людей расселять. Цикаво, в там еще Влада сама забороныла будуваты, там сейчас не будет, а за счет бюджета это слишком дорого. А значит бараки будут здесь стоять еще и 5, и 10 лет. Никому это не интересно, и если... Инвестор какой-то может прийти и построить здесь какой-нибудь торговый центр или многоэтажечки и заработать кучу бабла, то проблема решается. А если вот люди оказались между железной дорогой и дорогой, где ничего нельзя построить, то это никому не интересно и будут здесь люди жить, пока не умрут, а не изгниют так же, как эти бары. Вообще один туалет, так уж. Раздельно. Okay. И ничего с ними, к сожалению, не произойдет. Вот если бы там не было детей, я бы подумал, что это просто заброшенный выселенный барак. Но нет, тут он дети играет. Но оно все выглядит, как заброшка, чей напив заброшка. Как люди живут? А -а -а. Здесь же нету ни водопровода, ничего, да? То есть вы ходите на колонку и печное отопление. И туалета ничего нету. А сколько вы здесь живете? родилась здесь. Вы родились здесь и живете. Понятно. И сколько здесь еще так людей живет в этих бараках? Много. Все бараки заселены. Угу. А, как, а, а когда их построили? От какого года они? Ну вот это, я говорила, было 57-го года. Ну, то есть это послевоенный. 57-го року. А почему такая вообще была создаваться в 57-м году? Я думал, что это там 20-х, каких-то 30-х годов. Страшно. То ли потолок на тебя рухнет, то ли сам в поглухо идешь. Все гнилое, все разваливается. Что самое еще ужасное, да, тут никто вокруг ничего не делает. Потому что вот посмотрите, мы здесь сейчас ходим, да, и тут, тут нету дорог. То есть это просто все, это грунтовые дороги с ямами, с мусором. Да какие дороги, ты подавись на будивли. Там будивли на голову падают людям, что про дороги говорить. Зразумело, что никто ничего работает не будет. Тут а, никто не убирает мусор, то есть вот стоят эти... А, все ж таки сміття є. Ну, здається, що менше, все ж таки. Не знаю, може це ефект зими справді грає таку роль. Мусорні баки, він переповнитий, перевернутий, якісь собаки десяті. Хоча ось ця жижа, до речі, ось ця жижа, вона влітку розмерзається, і напевно це теж така хуйня буде, як от ми бачили в Чіті, типу яма. Напевно, це теж ось така яма сміттєва. Виходить і все вообще остальное. Здрасте! За водою йдете? Бабушка вынуждена идти к этой колонке за водой. По этим вот обледенелым тротуарам. От помощи отказывается. Давайте наберем. Давай. Давайте, давайте, мы отнесем. Пойдемте. Сколько вам лет? 82 года. Как вы здесь живете в таких бараках? А, я здесь. тут здесь. Осторожней, тут скользко осторожней. Потому, что я стала. А, дочь выпивать стала и выставила. И я приехала ее держать, следить за ней. Ага. ага. И, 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 и остались. И, и мне пришлось купить уже здесь. А здесь за сколько купили? За 700 тисяч в этом бараке, да? Нічого себе. Так, ну 700 тисяч я не знаю, який тоді курс був. Ну, типу 1012 баксів. Ну, це велике місце, але бараки. Без нічого. Это наш барак лучше всех. Це найкрасиший барак у вас, так? Да, да? да. Найкращий барак, так. Да, да, да. Пойдемте. Не, ну, це жесть якась насправді. получалось вас... двери нормальные у людей, ну більш менш Это китайские дешевее, але хочешь на Да, прям тут картинки висят, да, у вас чистенько, хорошо. И вот вы ходите за водой вот так вот, да? Может еще, может вам еще пару ведер принести? Сейчас у нас он молодой, быстро, сейчас он быстро принесет. Вот такая, он висит. Обогреватель, да, так вот чистенько. Бабушка рассказала сейчас историю. Ей 82 года, сама она из Самары, у нее трое детей. Вот одна из дочерей начала здесь пить. Она приехала сюда, там в Самаре продала квартиру, деньги все раздала детям, пыталась что-то помочь, в итоге здесь и осталась, здесь я села, купила вот себе есть такую маленькую квартирку, пару комнат в этом бараке без отопления, без воды, без канализации, без всего. Ну то есть человеку. Увод... Ну а детям на бабку. Она им деньги раздала, а сама живет у бараку. Ну, квартира выглядит еще, в принципе, больше-меньше. Но там ничего не Вот это проблема. Ни туалета, ни воды, ни опалення, Так, это жесть какая 82 года. Вместо туалета ведро на кухне. Э, Вынуждены ходить за водой. Если нет сил идти за водой, то это стоит здесь 50 рублей. Здесь платишь, э, и тебе эту воду от, с колонки два ведра тебе приносят. То есть, э, ну и живет вот... Ну, бизнес местный. Сейчас в таких условиях. В мэрии решили, что помочь жителям бараков можно... Он yeah, кондишен на вид поставок, то есть. Не, ну это какая постерония, я на вид не знаю. День Победы. Так. Проспект сопротивления. Ну, мы бачим, еще, проспект сопротивляется Екаким мы с коммуникациям, то мы их там нет. Повесив поздравительные плакаты ко Дню Победы. Мэр Кравчук считает, что решать проблемы Хабаровска надо к патриотическим воспитанием. Например, гораздо крепость крепа, а, а уже ж. Да лучше жить станет, если нарисовать патриотическое граффити. Похоже, вот это действительно, что искренне волнует Мэрию, это а, как отметить 75-летие победы, вот этот патриотизм и все остальное. И вот я когда с мэром как встречался, мы подъехали, и он э, единственное, что он почему-то решил показать мне в городе, э, единственное, это граффити, посвященный 75-летию победы. И было видно, что это... По-моему, искренне и Гордись, Борэ, за граффити. С чем он гордится. Прекрасное граффити получилось. Мне это очень понравилось. Это, опять же, инициатива молодежи. Это единственное какое-то нововведение в городе, которое доставляет ему радость. И вот он почему-то решил мне его показать. Мне кажется, это очень символично. Вся эта история с победобесием, с этим патриотизмом то, что у нас сбухивается столько денег, то, что мы это так замечательно празднуем, а в то же время люди до сих пор живут в бараках, где нету канализации, водопровода. Ну то все ваши европейские ценности просто. есть нормально срублять коммуникации, водопровод, и уже будут висеть на День Победы, а ЛГБТ-прапоры. Тому думайте, думайте. Сейчас ты на скреп, оно так и должно будет. Туалеты, это обычно вот выгребные ямы на улице, печное отопление. Люди ходят с бедрами на колонку, живут в действительно каких-то страшных условиях. Но вот на каждом доме зато висит баннер, поздравляющий 70 летием Победы. Такая вот а, ирония. Уникальная находка Хабаровска — это загоны для нечистот. Ми в Читі намагалися ями копати, воно не дуже допомагало, а тут просто вони вирішили забор поставити. Ну, тоді мусор буде кудись діватись, окей. Люди, лишені каналізації, винуждені сливати сюди свої... Фу, бля, є б да ну нахуй. А, ну, це ще зима, йому все ж таки пощастило. Там не так воняло, напевно. и горшки. То есть в это очень сложно поверить. Мы возмущаемся, когда стоят эти баки открытые, да, говорим, что это несовременно или еще что-то. Такое там несовременно. Вот просто, видите, выгородили, сделали какой-то загон, куда сбрасывают мусор, и, судя по всему, не очень часто его этот мусор отсюда кто-то убирает. Как жизнь у вас? А? Как жизнь? Как жизнь? Да, да. Мы уже живем 44 года. И до сих пор снесся. Завалится, все валится не переселяют вас? Да вы что? Я живу в этом доме 44 года. Ничего, за квартиру отдай 2000. А вот сейчас иду за квартиру платить 2000. Человек. Дверь, обратите внимание, да, вот такая дверь, как в хлеву. Не... Это автентично, дуже. <laughs> То есть... Ну, это вообще на какой-то сарай схоже, вот так вот, подивитися ось, на эту будильню. Здається, що це якийсь старий сарай, який валиться, там щось люди зробили. Єдине, що, напевно, може видаватися, що тут пластикові вікна стоять, але ну, сарай якийсь, реально. Я не знаю взагалі, як вони стоять, там фундаменту навіть нормального нема, судячи з усього. Ну, no, навіть, я не знаю, ну, нормальний хазяїн себе вдома в, в коровніки таку двір не дають. вона просто самий дешевіші, халтурно, там, слеплені, криво косо, тобто я, я взагалі не розумію. Кто, кто вот всю эту дверь делал? Такое отношение хуже, чем к скотине там в, в, в деревне. Побачил я там на будивле скрепа. Е, одна. Вот это я привез. Я привез. О, Ленин стоит. По себя э, на южные окраины Хабаровска. <laughs> Ленин, остановка храм. Добро прям. Это район Пятая площадка в Хабаровске. Исторически здесь селились досрочно освобожденные заключенные, которых отправляли э, в обмен на свободу, их отправляли работать на вредные производства. Вот, собственно, они здесь жили, и э, практически всегда это был такой худший район города. Ну, по понятным причинам. И даже здесь, вот я прошу вас обратить внимание на эти двухэтажные домики, которые до сих пор стоят, э, несмотря на то, что им очень-очень много лет. Эти дома строились для рабочих и для, э, то есть здесь жили ну, такие довольно бедные люди, такой вот обычный такой пролетариат, рабочий класс. И посмотрите, тем не менее, да, на декор этих домиков, как оформлены входные группы, э, насколько сейчас это смотрится красиво, богато и изысканно стоят они такие довольно крепкие. А сейчас, как правило, построят что-нибудь. Ну, выглядят они очень крепкими, не знаю. Ну, ну до революции не будивли так стоять в богатых местах и им там 100-200 роков и так далее. А через несколько лет уже начинает развалиться. А вообще в этом районе годами практически ничего не меняется, ничего не происходит. Но вот недавно тут заасфальтировали тротуар. Это главное событие в этом районе за последние Индиозно, 10 лет. Да. Ну, тут же покраще. Тут хотя бы, я думаю, вот типа хрущевки чуть что-то там хотя бы коммуникации мають быть. Хотя, напевно, не за все здания. У тебя что справа, напевно, есть коммуникация, у тебя что слева, не факт. Не было сделано вообще ничего. Район вообще такой максимально грустный, потому что вот эти вот двухэтажные домики, они просто стоят просто, просто на земле, <laughs> среди деревьев. Вот как построили, так они и стоят. А здесь, видите, видна лавочка. Сразу видно Центр притяження. Ну, місцевий колорит відразу. Ну, я не знаю, реально якийсь прикол срати собі прямо під нос. Це буквально єдина лавочка на алеї, і все одно її засрали. Тобто, ну, ви ж тут самі сидите. Приходят бухать. Вообще здесь такой город довольно протестный. Э, много каких-то надписей против э, Путина, прямо которые даже никто не стирает. И при этом, ну, если в других городах там что-то против Путина появляется, надпись ее сразу быстро замазывают, закрашивают, то здесь их прямо много. То есть не, не, не какие-то единичные истории, а их прямо много, и их никто эти надписи не трогает. И вот такие вот надписи э, в поддержку фургала можно встретить совершенно в разных районах, вот в том числе и на южных. Окраина. А еще... А, хочу сказать, друзья, что здесь адски холодно. Где-то минус 10, но ощущается на минус 20, наверное. Как мы знаем, коммунальщики борются со всякими нелегальными надписями на фасадах, просто их закрашивая. Хабаровск в этом плане не исключение, только здесь... Что-то жиденькая краска, поэтому э, закрашивать получается не очень. Мы показываем сейчас самую безобидную надпись, потому что здесь, в этом районе, э, очень много рекламы наркотиков. Часто бывает, а чем э, менее благополучный район, тем больше рекламы всякой наркоты. Никаких программ вообще, потому чтобы люди какие-то жили в нормальных условиях, у нас, к сожалению, нету. Мы часто, у нас пропаганда, она так кивает на Европу, показывают какие-то вот страшные картинки. Да, вы посмотрите, что творится там. А там мигранты, там мигранты. С мигрантами, посмотрите, э, какие у них там. Тут мигрантов зато нема, напевно. Хотя это даже не впевнен, до речь. Э, в зоопарках там черепах насилуют или еще вообще всякий который происходит в Европе. Я вспоминаю лагерь беженцев, который я снимал в Нидерландах. Я понимаю, что беженцы живут в Европе гораздо лучше в этих вот социальных гостиницах, в этих лагерях, которые лагерями назвать сложно, потому что они похожи на какие-то трех-четырехзвездочные отели. Они живут гораздо лучше. Ну там типа общак роблять. В принципе, для украинских беженцев так уж много чего будували и такого. И будували таке на швидку руку, але там показывали, в принципе, все, что треба, есть чем наши люди живут сейчас в Хабаровске люди, которые отдали там всю свою жизнь работая на государство. Такого и в Украине не найтилось. Я не знаю. Котрый раз ось на это дивлюсь и думаю, а где у нас есть в принципе что-то подобное? Напевно не где. Я что, наименьше не бачу. И вот государство отплатило им нечищенными выгребными ямами, мусором, грязью и полным безразличием.